Здравствуйте! Мы завершили ремонт в трехкомнатной квартире-студии 70 квадратных метров. В данной квартире мы выполняли полный комплекс услуг. Это штукатурно-малярные работы, сантехнические работы, электромонтажные, плиточные, установка дверей, укладка напольного покрытия и натяжной потолок. Ремонт выполнялся по дизайн-проекту, и давайте с вами посмотрим, что у нас получилось. Если у вас остались вопросы по работам, а также стоимости проекта, вы можете их задать в нашем инстаграм-аккаунте, либо позвонить нам по телефону. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, всем до встречи!